мальчик. Не знаю, какой замечательный человек оставил эти лодки, но они очень пригодились. Мы просто проплывали по Ягозе, по всем колючкам. Вот видите, такой столб дыма стоит над Херсоном. Его сегодня очень хорошо, сильно бомбили. Накрывали. Мы едем домой. У нас собак 6. И котенок с кошкой. В общем, мы все в мазуте. Черные. Остались, конечно, еще собаки, но уже ночь. И нам, к сожалению, не слышен их вой, но нужно возвращаться. Это столб дыма стоит над Херсоном сейчас из-за атаки Русни. Мы забрали ее. У нее или у нее просто вся лапа гниет. Она выла от боли, скорее всего. Это не только лапа гниет, Боже. там, блядь, туловище гниет, посмотрите. Она вся гниет. Охренеть. Маленькая, сейчас мы едем. Все будет хорошо. Мы ее выживет. Мы ее приспали. Она сейчас успокоится, потому что она кидалась на нас. Все в мазуте. Почему-то все в мазуте. Везде почему. Это кошмар. Мы все в мазуте. Это ужас. Все, спи. А Тимай, иди сюда. На, колесик. Колесик, на. Ой, ты какой красивый. На.